Здравствуйте, меня зовут Светлана Юрьевна. Я и моя семья обратилась в фирму «Московский ремонтник», чтобы нам сделали ремонт в двухкомнатной квартире двушки в старом жилищном фонде. Было здесь очень, так сказать, плохо, неказисто, пол был плохой, в общем, все пришло в негодность. Московский ремонтник все выполнил в срок, качественно. Если в процессе работы были какие-то там недочеты, сами исправляли. Нам это очень понравилось, все было оперативно. И с оплатой очень понравилось. То есть вначале не берут деньги поэтапно, как работа выполнена, после этого берутся деньги. Мало того, после того, что нам сделали ремонт, еще сделали, так сказать, уборку. Очень нам это было полезно, нужно и хорошо. В общем, мы очень довольны, рекомендуем всем сюда обращаться.